А когда-то Трой боялся плавать. Ищи, ищи. Хорошо. Супер собака. Сюда с велосипедом, обратно с велосипедом и выдаем. Так вот надо по две собачки в день ушатывать. Четырех, наверное, не сможем, не осилим. Ай, супер. Ты маме несешь. Нет, никому. Отдыхаешь, что ли? Эй, иди сюда. Дай Денису палочку. Давай Дэну палочку. Давай. Вперед. Давай. Молодец. Сейчас еще немножко поплаваем и домой. Чайка летает. Супер собака моя. Ай, ты моя умница. Ай, ты мой красавец. Ему надо отдохнуть. Много заплывов уже было. Ой, ты мой хороший. Да, ой. Довольный. Ну ты отдохни уж. Хватит уже плавать. Жопкин, класс. Давай еще разочек и поедем домой. Ой, мой хороший. Дай. Молодец. Оба-на. Поплыл ребенок. Уже несколько таких заплывов было. Да, молодец. Для первого раза нормально. Ты как с сигаретой. Кто так палочку-то берет? Трой? Ой. Умница, молодец. Браво, да. Все, теперь домой побежим. Да? Жоп. Пробежка еще домой, и на сегодня нагрузка ого-го. Прекрасная. Отличное начало дня. Сейчас возьмем еще маленького бегемота. Со старшими посмотрим. Трояшек. Ты еще не устал? Ой. Водяной ты мой. Ну все, Дэн, давай, все, последний раз. Трой, иди сюда. Иди к Денису. Дай. Трой, дай Денису палочку. Дай. А мне дай. Трой. Поди-ка. Ну ты в руки только дай. Дай. Хорошо. Готов? Лягушки квакают. Давай, далеко. Супер. Лягушки, там хор такой. Супер собака. Ай, молодец просто. Все, потопали домой. Пошли. Домой поехали. Побежали в твоем случае. Трой, все, уходим. Давай, молодец.